Привет, друзья! Я рада, что вы заглянули ко мне в гости. Я думаю, что еще не все знают, что можно есть листья редиса и что они очень полезные. И в этом видео я решила поделиться с вами вот такими необычными и вкусными рецептами именно из листьев редиса. И приготовим мы с вами гарнир, закусочный пирог и разные виды горячих бутербродов. Это не только красиво и вкусно, но еще и полезно. Так что пойдемте готовить вместе со мной. Берем листья редиса и хорошенько их промываем. И отвариваем их минут 10. Соль в воду я не добавляю. Мне кажется, у зелени остается более яркий зеленый цвет при отваривании. Прошло 10 минут, зелень готова. Выключаем и сцеживаем на дуршлаг. Вот так выглядят вареные листья редиса. И если у вас их много, то советую распределить по пакетикам, подписать и убрать в морозилку. И в любое время доставайте и готовьте. И сейчас мы их потушим на сковороде. В сковороду наливаю немного растительного масла и через пресс выжму 3 зубчика чеснока. И для легкой пикантности добавлю красного молотого перца. Немного поджариваю и добавляю листья редиса. Затем присаливаю и добавляю пару ложечек овощной приправы. И наливаю немного белого вина. Хорошенько все перемешиваю и оставляю тушиться под крышкой на среднем огне. И время от времени перемешиваю. Наша зелень готова, можете и так подавать как гарнир, а мы еще приготовим закусочный пирог. И для начинки этого пирога нам понадобится 250 грамм рикотты. Вместо рикотты вы можете использовать творог, 120 грамм тушеной зелени и 80 грамм сыра пармезан. И еще нам понадобится 2 яйца. А сейчас в салатник отправляю рикотту. Затем добавляю зелень. И хорошенько перемешиваю. Затем добавляю пармезан. И добавляю 2 яйца. Ну и хорошо перемешиваю, чтобы все стало однородной массой. И не забываем посолить. Вот такая начинка у нас получилась. А теперь беру форму для выпекания и беру слоеное тесто круглой формы. И выкладываю его в форму вместе с пергаментной бумагой. Кстати, моя форма диаметром 26 сантиметров. И отрезаю лишние края. Затем вилочкой прокалываю дно. Вот таким вот образом. А теперь заполняю пирог начинкой. И хорошенько распределяю по всей поверхности. А теперь края слоеного теста загибаем к серединке. И слегка зажимаем, чтобы получилось красиво. И приминаю слегка вилочкой.
А теперь беру желток и добавляю немного молока и перемешиваю. И смазываю края пирога. А сейчас украсим семенами льна и кунжутом, но это, конечно, по желанию. Девочки, по такому же принципу вы можете готовить и из шпината, из листьев одуванчика, и даже из крапивы. Ведь вся эта зелень очень полезна. И теперь эту красоту можно отправлять в духовку. Духовку предварительно разогреваю на 180 градусов и выпекаю до красивого румяного цвета. И вот такая красота у нас получилась. Пирог получается очень вкусным и сытным, и самое главное полезным. И может быть отличным вариантом даже к праздничному столу. Пирог получается с нежной творожной начинкой, тоненькой основой и хрустящими бортиками. Обожаю такие пироги. Давайте покажу вам и в разрезе. Видите, какая у него хрустящая слоеная основа и сколько начинки? Это очень вкусно. А сейчас перейдем к другому рецепту и приготовим с вами различные горячие бутерброды. И покажу я вам несколько вариантов. Я буду готовить их из вот таких несладких хлебных булочек, а вы можете готовить их просто из ломтиков хлеба. Разрезаю булочки пополам. И удалю мякоть. Я воспользовалась ложкой. Особенно классно печь такие бутерброды, когда у вас остался несвежий хлеб. Я уже опустошила все булочки, а теперь выкладываю их в форму для выпекания. И теперь заполняю их тушеной зеленью. А сейчас беру куриную грудку и нарезаю ее небольшими кусочками. Два из этих бутербродов мы приготовим с курицей. А теперь возьмем анчоусы и выложим их на следующие два бутерброда. Теперь возьму моцареллу и натру ее на крупной терке. И выложу ее на бутерброды с курицей и анчоусами. Не жалейте, добавляйте, чтобы было вкуснее. А на два бутерброда я выложила моцареллу только по краю. Теперь возьму копченый сыр. В Италии этот сыр называется скаморца аффумиката, а вы берите, какой продается у вас, и нарезаю его кружочками. И выкладываю по 4 кружочка сверху. Я очень люблю это сочетание. А сейчас мне понадобится 2 желтка. У меня булочки небольшие, поместятся только желтки. А если у вас булочки побольше, можете разбить целое яйцо в серединку. И добавляю его сверху. Для этого мы выкладывали моцареллу по краю. Теперь нужно посолить, но бутерброды с анчоусами не солите, анчоусы уже сами по себе соленые. И поливаем их немного оливковым маслом. И теперь эту вкуснятину отправляем в духовку. Духовку предварительно разогреваю на 220 градусов и выпекаю, пока сыр не подрумянится. Если вам нравится жидкий желток, бутерброды с яйцом вынимайте раньше.
И вот такие аппетитные горячие бутерброды у нас получились. Хрустящая хлебная основа и богатая сочная начинка. Такие бутерброды могут полностью заменить полноценный прием пищи. И так как мы использовали и зелень, они еще и полезнее. Я вам показала 4 варианта, а вы выберите, какой вам больше по душе. Ну а вы подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропускать мои новые видео. И мы вместе с вами будем готовить разные вкусняшки. И если вам понравилось это видео, ставьте пальчики вверх. И я жду вас в комментариях. До скорой встречи!